Вахдат. Уголовное дело за обучение исламу. Начиная с детсадов, в Узбекистане вводятся уроки полового воспитания. Куляб. Конфликт с сыном Бексабура закончился для мэра тюрьмой. Узбекистан. Снова жестокие пытки и насилие в колониях. Власти Таджикистана продолжают выявление в населенных пунктах страны учителей, которые занимаются обучением детей и подростков исламу. Так, житель Вахдата Бурханиддин Хакимов обучал местных подростков и детей основам ислама, в частности, правильному чтению Корана. Причем делал это в обстановке строжайшей секретности, так как в стране существует строгий запрет на преподавание религии вне мечети. В итоге сотрудники регионального отдела по борьбе с оргпреступностью города Вахдата задержали Хакимова, в отношении него проводятся следственные мероприятия. Силовики сообщили, что преступление задержанного заключалось в том, что он организовал у себя дома в кишлаке Джангалабод-2 сельского джамуата Гулистон города Вахдата преподавание основ ислама детям от 5 до 17 лет. Ситуацию Хабархо прокомментировал Шокирхон Домулло из Душанбе. В Таджикистане категорически запрещено на законодательном уровне обучение детей исламу не только в домашних условиях проповедниками, но и в мечетях у правительственных имам-хатыбов. Однако некоторые местные жители, обладающие исламскими знаниями, вопреки запретам и угрозам со стороны властей, пытаются обучать подростков исламу. Получение исламского просвещения является обязательным для каждого мусульманина согласно исламу, ведь посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Поиск знания – обязанность каждого мусульманина», сказал Домулло. На пресс-конференции 12 ноября председательница Сената и комиссии по вопросам обеспечения гендерного равенства Узбекистана Танзила Нарбаева сообщила, что начиная с детсадов во всех образовательных учреждениях в рамках уроков воспитания будут проходить занятия по половому воспитанию. Об этом сообщает информационное агентство «Репост». По мнению Нарбаевой, неправильным считается то, что родители не проводят с детьми половое воспитание, а именно половое воспитание должно начинаться с детского сада, как это делается в европейских странах. Даже если не будут использоваться необходимые слова, нужно доносить смысл всего этого детям. Мать дочери, отец сыну. Поэтому при Министерстве по поддержке махалли и семьи открылись институты семьи, которые начали готовить проекты по тому, какие рекомендации должны давать родители детям. Комиссия поставила требования соответствующим министерствам. По инициативе президента в школах внедрили уроки воспитания, которые также будут включать половое воспитание и гендерное равенство, заявила председательница гендерной комиссии. В среднем возрасте по-другому, а в старших классах и вузах в открытой форме информировать детей о репродуктивном здоровье, отметила Танзила Нарбаева. Eng katta bizni qurolimiz, yomonlar gapiradigan gapimiz, g'arbda mana chirigan g'arb. Ular qizlarni, bolalarni bitta stolga o'tirg'izib, jinsiy darsdan dars beradi, deb. Эксперты отмечают, что так называемые уроки полового воспитания на самом деле на практике превращаются в обычную пропаганду внебрачных связей среди подростков. По всей видимости, власти Узбекистана рассматривают такого рода инициативы как часть своей многолетней борьбы с исламской идентичностью народа. А кроме того, по всей видимости, режим Мирзияева таким образом надеется добиться благосклонности со стороны стран Запада, которые уже давно реализуют в своих странах программы так называемого гендерного равенства. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi lavozimiga Tanzila Kamalovna Narbayeva nomzodini taklif etaman. После оглашения приговора суда бывший мэр Куляба Бахром Иниадзода в разговоре с журналистами заявил, что в Таджикистане нет правосудия. Суд Кулябской зоны на своем заседании 20 ноября приговорил бывшего чиновника к 12 годам лишения свободы.
Его признали виновным в злоупотреблении служебным положением и в других преступлениях. В своем последнем слове в суде Бахром Иноятзада заявил, в Таджикистане нет справедливого суда. Нет. Между тем, супруга бывшего мэра Диларом Самиева заявила журналистам о несогласии с приговором. Чунки hukumi beadolatona shud. Sud yakuni mo rafsos, lekin yakuni mo ba anamin hamin gardan shoma mondagi aybu tasdiqi xudasha nayoft. Albatta shikoyat mebarim. Chunki in beadolatona qoqsud shud. Напомним, Бахром Иноятзада, который был задержан силовиками в июне этого года, был обвинен по 6 статьям Уголовного кодекса, включая злоупотребление служебным положением, взяточничество, незаконное присвоение собственности и незаконную передачу земли. Ранее он занимал пост мэра Истаравшана и был членом Меджлиси Милли Республики Таджикистан. В мае прошлого года он был назначен мэром Куляба. 4 миллион сомон зиёдтар аз андоз қардор аст, ягон зара пула наметиям. Его имя стало часто появляться в прессе в феврале этого года, когда он подверг критике владельцев фирмы «Камил-2010», принадлежащей сыну Бега Сабура, который является руководителем службы связи при правительстве и сватом президента страны. Мощно связан бизнес. Удовлетворенный Камил конкретный бизнес. Agar meni gapim eshitayotgan bo'lsa, O'rta Mirziyoyev tinglang yaxshilab, iltimos. 6 ноября около 20 женщин, сыновья и мужья которых отбывают длительные сроки в исправительных учреждениях Узбекистана, собрались в Главном управлении пенитенциарной системы, чтобы выразить свои опасения и требования. Собравшиеся женщины рассказали журналисту узбекской службы BBC, что их супруги, сыновья и братья подвергались психологическому и физическому насилию в нескольких тюрьмах по всей стране и что тюремные власти не признают проблем со здоровьем заключенных. По словам родственников осужденных, отбывающих наказания по религиозным обвинениям, пытки участились в период карантина. Женщины заявили, что они в течение длительного времени не могли видеться со своими близкими. Также женщины рассказали, какого рода пыткам подвергались за последнее время их родные. Bolam o'sha telefonda bor yo'g'ini gapirdi. Так, Сурайо Ходжаева, мать осужденного Амирбека Ходжаева, рассказала, что в начале введения карантина ее сына перевели в 11-е исправительное учреждение в Новоинской области и периодически подвергали пыткам. Один из заключенных, переведенный на колонию поселения и ранее отбывавший срок вместе с моим сыном, рассказал мне, что сына постоянно помещают в карцер. После этого я настоятельно потребовала и добилась 2-часового свидания с сыном. Мой сын во время свидания рассказал о пытках. Администрация учреждения запретила ему совершать молитву, также держать пост во время месяца Рамазан. За отказ подчинения этим требованиям его избивали, засовывали головой в унитаз, угрожали засунуть дубинку в задний проход, отбили пятки и насильно заставили его принять пищу. Другая женщина, супруга осужденного Камола Шойсломова, также рассказала о применении пыток в отношении ее супруга, отбывающего срок в ИК-4 Новоинской области. До сих пор продолжаются применение пыток и оказание давления в отношении супруга. Только недавно я посещала его. Он рассказал, что побои до сих пор применяются. Ему выбили еще один зуб, и я уже неоднократно обращалась с жалобами и в прокуратуру, и к омбудсмену, и к начальству ГУИН, но никто не реагирует. Латофат Набиева, мать осужденного по религиозным обвинениям Фаруха Юлдошева, живущего за решеткой уже 20 лет и находящегося в данное время в ИК-11 Новоинской области, рассказывает, как ее сын во время положенного телефонного звонка 11 июня 2020 года сказал, что подвергается жестоким пыткам и давлению со стороны сотрудников учреждения. Также и другие женщины рассказали о применяемых пытках в отношении их родных и близких в разных учреждениях пенитенциарной системы Узбекистана. Все они заявляют, что на жалобы в различные инстанции никто не реагирует, но даже в случае проверок работники прокуратуры не общаются с осужденными, а довольствуются отписками администрации пенитенциарного учреждения. Mana shu ommaviy axborot vositalarida juda ko'p masalalar bo'layapti. Bu ham bir. Напомним, что в январе 2019 года в ходе видеоселекторного совещания президент Узбекистана выразил свою озабоченность наличием пыток в стране весьма оригинальным способом.
Самое тревожное – это то, что в Андижанской области продолжаются случаи получения показаний под применением пыток, насилия и издевательств. Вы все про это слышали, конечно, о противогазах и дубинках. У руководителей Андижанской области большой опыт в этом, в частности у Сабирова. Я не зря его отправил в эту область. Эти игры с дубинками, противогазами – это вещи из прошлого, не нужны в Узбекистане. Весь мир смотрит на нас. Каждый день в интернете выходит по 1000 статей об Узбекистане, минимум 700-800. Даже в Эфиопии пишут об Узбекистане. Каждый наш шаг находится под контролем мирового сообщества, заявил тогда Мирзияев. Тем самым президент Узбекистана дал понять, что в вопросе пыток его беспокоит лишь испорченный имидж его и страны, а вовсе не искалеченные и убитые люди. 17 ming adashganlardan uni bechorasi peshonasiga tamg'a qo'yib uni Как показывает время, какие бы реформы ни объявлял Шавкат Мирзияев и как бы ни обещал прекратить насилие над осужденными за религию, жестокие пытки в пенитенциарных учреждениях Узбекистана продолжаются. Впрочем, западные страны, как обычно, сделали вид, что поверили в проводимые реформы и в то, что ситуация изменилась к лучшему. muhtaram rais Vulkan Baskir janoblari Так, 13 октября этого года делегаты Генеральной Ассамблеи ООН избрали 15 новых членов Совета ООН по правам человека, СПЧ, в числе которых неожиданно оказался и Узбекистан. Узбекистан привержен продолжению масштабных реформ под руководством президента Шавката Мирзияева и внесению вклада в продвижение прав человека во всем мире, написал по этому поводу в Твиттер заместитель министра иностранных дел страны Шерзод Асадов. Xo'lanki, men xo'jayinimdan so'ragandim, men oldimga hech kim kelmadi dedilar. Prokuraturadan